Добрый день, уважаемые посетители интернет-издания Лекарь.Инфо. Тема нашей сегодняшней беседы – бронхит, симптомы, лечение и профилактика. Наш эксперт, врач-терапевт, генеральный директор клиники Ноу-Хау Мед Шевченко Елена Станиславовна. Добрый день, Елена. Здравствуйте. Какие существуют методы лечения кашля при бронхите? Значит, смотрите, дело все в том, что методик опять-таки очень много. Дело в том, что когда-то в народе это были прежде всего что банки, горчичники, укутывания и так далее, и так далее. И это тоже давал свой эффект, потому что что мы делали? Мы организовывали приток крови, да, и лучше отходила мокрота, то есть у нас шла хорошая муколитическая активность. Если же, опять-таки, такой возможности нет, человек заболел где-то в командировке, не дома, понятно, да, мы не будем проводить эти процедуры, потому что, безусловно, и возможности нет, и мы усугубим состояние, потом человек поставит банки, разогреется, да, и, естественно, начинает двигаться куда-то на мороз, там, неважно, там, ветер и так далее, и так далее. Конечно, в этом случае, безусловно, что мы дадим прежде всего отхаркивающие препараты. Опять-таки, если мы говорим не о температурном режиме, это будут муколитики, да? В частности, препарат муколит, который сегодня нам дает просто невероятные результаты, мы это видим, и вы знаете, мы любим этот препарат, потому что он не дает тех моментов, которые оказывают на организм негативное воздействие, а это самое главное. Самое главное, что дать или получить результат, и не получить что? Обратного действия. То есть не усугубить состояние других органов. Это, наверное, самое главное. Правильно, не просто сегодня эффект, а завтра болит печень, голова, и, собственно говоря, начинаются все проблемы вокруг. Вот. Ну, и опять-таки, как я уже сказала, в зависимости от бронхита, острый или хронический, наша потребность в антибиотиках. Безусловно, конечно, если есть возможность антибиотика грамму, если такой возможности нет, тогда хотя бы тот антибиотик, который, возможно, когда-то назначал пациенту врач, и, по крайней мере, на него не было аллергии. Если это уже крайняя ситуация, нельзя обойтись без антибиотика. Спасибо за ваш ответ. Наш эксперт, врач-терапевт, генеральный директор клиники Ноу-Хау Мед Шевченко Елена Станиславовна. Спасибо. И вам спасибо.